Я уверен, что вскоре по всему миру, наряду с такими известными башкирскими брендами, как мед, кумыс, нефть, а также Таратау, просто обязан появиться еще один символ республики. У подножья одного из легендарных шиханов горы Таратау теперь есть эко-отель в виде юрт. Тут можно остановиться на пару дней, обойти местные природные красоты и ощутить себя настоящим башкиром-кочевником. Как вам такой интерьер? Внутри юрты интерьер стилизованный, этнический. Естественно, что древние башкиры не пользовались резными стульями и уж тем более не спали на двухэтажных кроватях. Но, тем не менее, атмосфера здесь очень крутая. Как вообще зародилась идея такого этногородка? Идея этногородка возникла недавно, относительно весною. То есть в рамках проекта, который был национального языка и всего остального, возникла идея, как можно обозначить это все и как это можно преподнести населению в виде какого-то проекта. А кто вообще будет жить в этих юртах? В этих юртах будет жить любой желающий. Любой ребенок, любой школьник может приехать, зайти в любую юрту или в каждую юрту по очереди и погрузиться в атмосферу, именно в ту атмосферу той бытности, той народности, которая юрта будет. То есть, если он зайдет в русскую юрту, там будет вроде бы снаружи башкирская юрта, а внутри все в русском национальном стиле. Сюда приезжают постояльцы разных городов России. Мы, как жители Башкортостана, просто обязаны здесь побывать. Как вы поняли, этнодеревня – это комплекс из нескольких юрт. По сути, это такой стилизованный эко-отель. Никита Гуров, Руслан Бикбаев специально для Горы новостей.